Самые оптимальные это труканы, которые прошли все, как говорится, стандартизации, имеют лицензии, имеют сертификаты. Труканы – это лазерный измеритель скорости. На сегодняшний день на балансе управления их шесть этих труканов. Но один из них у нас находится в городе Киеве. Там есть поломка такая серьезная. Они американского производства. Долго нужно нам ждать, когда его отремонтируют. На сегодняшний день 5, 5 рукам у нас этих работает. Кроме этого, у нас есть 22 визеря. Визири – это те, которые, помните, были в 2009 году письма счастья посылали. Но сейчас они работают в режиме патрулирования. На балансе госавтоинспекции их 22. Они установлены или в автомобилях на панели работает два сотрудника значит один в качестве водителя второй в качестве э, оператора работает ну как он в потоке то есть это где пассажирское сиденье на, на панели установлен специальный такой держатель и там этот прибор и он в потоке выявляет как обгон то есть любое нарушение он идет э, снимок там можно снять и превышение скорости то же самое. Сразу снимок автомобиля цветной, фотография, номер автомобиля, то же самое. Сказать, что это не я, тут невозможно. Но кроме скорости он еще выявляет другие. Он идет как фиксация любого нарушения.